Hi everyone who studies Russian or speaks it. My name is Yaroslava. I'm Russian language teacher. And if you're studying Russian and you're curious what your level is, this video is for you. I will read 4 texts in Russian from A1, the easiest, and then harder till the B2 level. This text you can find in the description box or turn on subtitles. One more thing that I wanted to share with you. Please don't take this level serious. I'm not talking only about my video, especially about my video. I'm talking about this concept of measuring your level in these categories, because getting to know a language and studying language, any language, is way more complicated and way more complex. So, for example, these standardized levels, they don't measure and they can't measure your confidence in your speaking, your enthusiasm. And if you think that you're level B2, but you couldn't get some words, it just means that you don't know these words. That's it. As usual, this video will be in Russian. You understood it? I hope so. And sorry for this long introduction. Let's start with A1. A1. Мой друг. Привет, меня зовут Ярослава. У меня много друзей, и я хочу рассказать об одной моей подруге. Ее зовут Алина. Мы дружим со школы, мы учились в одном классе. Она жила в соседнем доме, и мы ходили в школу и из школы вместе. У нее длинные темные волосы и карие глаза. Она высокая, она выше меня на 10 сантиметров, и я помню, что у нее всегда были длинные ногти. Мы часто гуляли и слушали музыку. Ее любимая группа была Panic at the Disco. Я их любила тоже. Потом мы учились в одном университете. Я училась на факультете русского языка, она училась на факультете иностранных языков. Она всегда хорошо знала английский язык, немецкий язык. Эти языки мы учили в школе. Сейчас она идеально знает французский язык, потому что она живет во Франции уже 8 лет. 3 или 4 года назад я была у нее дома во Франции. Привет! Привет, Арина! А2. Мой распорядок дня. Обычно я просыпаюсь в 10 утра. Сначала иду умываться, чистить зубы, принимаю душ, потом пью воду или чай. Не знаю почему, но я не люблю черный чай. Я пью только зеленый чай или травяной чай или фруктовый чай. Завтрак у меня примерно в 12. Я готовлю кашу с яблоками и бананами или делаю омлет. Как правило, завтрак длится полчаса. После завтрака я пишу план на день, одеваюсь, причесываюсь, крашусь. Я собираюсь работать. Если в этот день у меня есть уроки, то я остаюсь дома. Если у меня уроков нет, то обычно я иду в какое-нибудь кафе рядом с домом, и там пишу сценарии, читаю статьи в интернете, монтирую видео или подкасты, в общем, и пью смузи и лимонад. В 5 я иду обедать. Иногда я хожу обедать в кафе. Тогда я заказываю суп и овощи на гриле. После обеда можно поработать еще 2 часа. Вечером я смотрю фильмы, гуляю, играю в шахматы, просто смотрю видео в интернете, YouTube или TikTok. 3 раза в неделю я стараюсь заниматься спортом. Я бегаю или тренируюсь по видео в интернете. Спать я иду в 12 часов. Б1. Б1. Город, в котором я жила. 3 года назад я переезжала в Москву по работе. Я родилась в небольшом городе, в Ижевске. Он находится в 1000 километров от Москвы. Может быть, вы слышали про автомат Калашникова. Калашников жил там, в Ижевске. Или вы слышали про бурановских бабушек. Когда я только приехала в Москву, первые 2 месяца я жила в центре. И я никак не могла привыкнуть к огромному количеству людей, машин. Все торопятся, бегут, суетятся. Было очень громко. У меня даже болели уши в метро. Однако очень быстро я полюбила столичную жизнь.
Здесь много магазинов на каждом углу. Кофейни, развлечения, театры, музеи, парки. В Москве ты никогда не будешь скучать. Всегда есть что делать, всегда есть куда сходить. Все удобно и близко, особенно если ты живешь рядом с метро. Я обожаю ездить на метро. Я уверена, что московское метро — это одно из самых... Наверное, это самое красивое и самое удобное метро в мире. Мне кажется, я самый главный пропагандист московского метро. Ну ладно. Мне очень нравилось гулять по Москве. Любуюсь красивыми, необычными зданиями из разных эпох. Видеться с друзьями, знакомиться с новыми людьми. Люди здесь очень дружелюбные, приветливые, с хорошим чувством юмора. Прошлым летом я уехала из Москвы и с тех пор путешествую по разным странам и городам. И, конечно, я скучаю по Москве и скучаю по людям, которых я там узнала. B2. Планы на будущее. В прошлом году я кардинально изменила свою жизнь. Я уволилась и стала путешествовать по разным странам. Это новый этап в моей жизни. Раньше я все время работала, почти без выходных и очень мало отдыхала, поэтому у меня получилось скопить немного денег, чтобы не нагружать себя сейчас, расслабиться и заботиться о себе, о своем состоянии и делать то, что я на самом деле очень сильно хочу делать и что меня зажигает. Прежде всего, я хочу заниматься развитием русского как иностранного, хочу заниматься развитием этого направления, то есть это YouTube, социальные сети, подкасты. Я хочу создать сообщество любителей русского языка. Хоть российское правительство мне в этом очень сильно мешает. Во-вторых, я продолжаю преподавать русский язык как иностранный. Я обожаю своих студентов, я очень горжусь их достижениями, я очень горжусь, когда они начинают говорить или когда они используют фразы, которые мы обсуждали. С каждым разом они становятся все увереннее и увереннее на русском. В общем, это дает мне много энергии и делает меня счастливой. У меня есть одна идея, как ускорить изучение русского языка, особенно разговорного языка. И поэтому в моих планах помочь как можно большему количеству людей выучить русский язык, ну, конечно, если они этого хотят. В-третьих, вы знаете, я путешествую, и каждые 3 месяца я меняю страну, поэтому... Вы помните, наверное, мое видео про Грузию? Скоро я запишу видео про Турцию, и следующую страну я пока не буду говорить, куда я еду, но у меня уже есть билеты, и нашла квартиру. В общем, через месяц вы узнаете, где я буду. Пока такие у меня планы. So, I hope you can understand a lot. I hope it was fun for you. If you have any questions about Russian language, welcome to my YouTube channel or welcome to my Instagram. I answer people there. It was nice to see you. It was nice to talk to you again. And see you soon. Пока.